Указаны дальше ваши данные, водительское удостоверение. Проживаете где? Не работаете. Указан автомобиль. Здравствуйте, командир. Здравствуйте. Романа, вызовите, пожалуйста. Устомова. Зачем? Или... Вызовите, пожалуйста. Пожалуйста, вызовите. Закройте, пожалуйста, дверь. Я вам клянусь говорю, вызовите. Скажите, Али, блин, Дмитриевича вызовите. Пожалуйста, не кричите в автомобиле. Федоров, Дмитриевича вызовите. Что вы Ну кричите? что за фигня? Что? У меня у племянницы свадьба, что за фигня? Дорогу перекрыли все. К нам какая претензия? Нас Какой сюда претензия? поставили. Сейчас я всех поставлю. Ничего не надо писать, пацаны. Я вам серьезно говорю. Я уже написал. Написал, я вам серьезно говорю. Пидоразом буду. Суки, меня зовут Али. Пол Норильский меня знает. Я не пацан. Любой камера, мне пофиг, что снимает. Хоть ФСБ, ОРБ, пускай снимает меня. Хорошо. Уберите это. Документы сюда. Все. У меня половина документов тут. Какой документ? Я сейчас отдам документы. Дайте сюда документы. Я отдам документы, гражданин. Дайте сюда документы. Не кричите, я отдам Пожалуйста, документы. дайте сюда. Дайте сюда, Я вам отдам документы. Ничего не надо там подписывать. Я уже За мои написал. племянницы свадьбу, что позор? Да Я ну- Пол Норильский, я помогаю. Вы что, охренели или что? Почему Пол вы Норильский, кричите? я Почему помогаю. вы на меня кричите? Пол Норильский. А почему он молчит? Пол Норильский, Что я должен говорить? помогаю. От, блин, я не знаю, от пенсионеров до, блин, до блатного, бля, грубо говоря. Я Что здесь за при фигня? чем? Что за фигня? Ну я что должен? Я же- Знакомство делать, что ли, с вами? Так не делается. В смысле знакомства? Ваши всех руководства меня хорошо знают. У меня у родного племянницы свадьба, бля. Я вас Нихуя себе, бля. Здесь что, идите наркомана поймайте, бля, или пидоразов поймайте. Что за фигня? Стоите здесь, блин, дорога перекрыли, бля. Что, не русские все собрались, да? Хорошо, я не русский устрою. Отдай документ сюда ему. Я отдам документы, гражданин. Все, и никакой штраф он не будет платить. Я Отвечаю вам, меня зовут Али. Иди любого руководства скажи, вот я ебал эта камера. Иди покажи ФСБ, ОРБ. Хорошо. Любого рот выебу, бля. Охуели уже, бля. И Устомова я сказал, убирайся отсюда. Хорошо. Нихуя себе, слабое место нашли. Хорошо, я вас понял. Все, отдай документы, пускай уходит человек. Отдам документы. Сказал, отдай документы. Отдам Надо я. я позвоню, генералу Антонова сейчас позвоню, Да бля. я отдам Охуели документы. вы? Я отдам Нихуя себе, документы. сейчас Устомова устрою. Пидорас, сука, охуел, бля. Нихуя себе, бля. Уебайте отсюда, чтобы через 5 минут здесь будет пидорасом буду, бля. Раздолбаны все. Того мама выебу, у меня близко подойдет. Сказал все, бля, уебайте отсюда, пидорасы, блядь. Охуели, бля. Гандоны, бля. Все, давай. Нихуя себе, бля. Кормили всех, бля, как... Ой, Али, хватит. бля. Пидорас, бля. Приехали дорогой, бля. Агил Султанов же. Да. Ну что мы в конфликтной ситуации?